Привет, друзья! Очень часто меня спрашивают, какое помещение способно обогреть та или иная печь. Для примера возьмем вот такую печь размером 5,5 на 4 кирпича. Примерный вес печи 4 тонны, размер дымохода 130 на 250. И теперь давайте посмотрим, сколько тепла сможет отдать эта печь. Итак, при однократной протопке печь может отдать 3,1 киловатта примерно, ну даже если считать 3. То есть эта печь, вот данная, способна отопить примерно 30 квадратных метров. 30 квадратных метров. При двухкратной протопке, то есть протопили утром часик-полтора и часик-полтора, но это все очень грубо, примерно часик-полтора топим вечером. Итого теплоотдача печи примерно 5,3